с yeah, утра уедешь? Да, с утра-то я уеду, в час как минимум. Это в часа два, он с двенадцати до восьми. Да я подожду, можете договорить. Привет. Да подожди, дай. Или все Это мо хорошо. можно? Мотор? Вы о Я из места Но... Киев, Украина. Откуда? Место Киев, да. Украина. Mm -hmm. хорошо. А вы? Если не секрет, если желаете поделиться. Нет никакого секрета у нас нет, мы в Тольятти. Понял. О чем общаетесь в рулетке? Да просто ни о чем. Тут задают вопросы, я на них отвечаю. Вопросов не больших нет. У вас есть вопросы вообще к России? Да, о, есть. Именно к России есть. Огромные вопросы просто. Да ты что? Да. Ну-ка, давай, дай-ка, я, может, попробую ответить, на хотя бы на твой один ответ. Как вы относитесь к тому, что Россия на ваши налоги ведет преступную войну в Украине? Ты, ты считаешь это преступная война, которую мы считаем преступной войной? Но это не да? я считаю, так считает международное право. Ага, международный суд, право, суд, право, международное право. А что это такое? Голос право как по-русски будет галусь понимаешь что такое международное право я даже понять не могу это какая-то инстанция это какой-то закон или кто-то там что-то может сказать или то есть ты да, понимаешь это это какое-то чье-то мнение понимаешь есть такое мнение что я считаю что кто-то где-то когда-то подумал о том что мы сделали неправильно но это не точно. А, Могу вам объяснить, если хотите. Давайте. Вот в любом другом праве есть вышестоящий регулятор. Причем mm -hmm. тот, который обладает ультимативной силой. Если мы с вами будем участниками, например, гражданского права, я не знаю, так оно, наверное, в России называется. Гражданское. Mm -hmm. Есть вы и я, а над нами есть государство, и у него есть сила императивно вас принудить к выполнению тех или иных решений. А международное право — это уникальное право, там все горизонтально. Высшим субъектом в международном праве есть государство. А международная организация — это просто место, где эти государства, представители этих государств собираются. То есть вышестоящим регулятором в международном праве есть коллегия, Членов этого же международного права, государств. Это все равно, что если мы взяли необитаемый остров, на котором живут, например, там 30 человек. Или, например, двор какой-то, или дом, подъезд, где все участники равны, например, жильцы этого подъезда. Но они со собирают свой совет. Вот. Если они решат, например, что какой-то сосед ведет себя недобросовестно, нарушает установленные правила, они не могут прийти и его императивно заставить, но они меняют свои взаимоотношения с этим соседом. Они с ним могут не торговать, включать визовый режим, вводить войска, ну то есть менять за свои взаимодействия. Соответственно, любые резолюции международного права не имеют того или иного императивного эффекта для России, но большинство стран, которые входят в эти международные организации, есть участниками этого права, для себя принимают решение, как дальше себя вести. Торговать с Россией или нет, продавать ей что-то или нет, пускать куда-то россиян или нет, помогать ли Украине, водить ли войска, снабжать ли Украину оружием и так далее. Вот так вот оно работает. То есть оно не работает. Работает. Ну получается, что оно не работает. Нет, оно именно так и работает. Оно не работает не так, не как не другое не право, нет, оно работает не, не, вот не, именно не, не, вот таким не, не, образом, давай, которым я вам объяснил. Давай начнем с реалий. Давай. У тебя есть реалии? Ты в реалиях да, живешь? В реалиях живу, да. То есть, да, молодец. То есть то, что ты мне сейчас рассказал, все вот это было так много. Это все вообще нифига не работает. Работает. Ну как? Ну я же вам только что объяснял. Тут просто на одном дыхании я, три, я, три я, минуты я вам выпустил, рассказывал. Я выслушал тебя три минуты по полному ну и вот. честному. Я тебе еще раз говорю. Ты сейчас все мне рассказал, я тебя выслушал прекрасно. Все. Он только то, что ты мне рассказал. А, ну я грубо давай скажу тебе. Можно? Говори как хочешь. Да. России посрать. Ну. То есть посрать на все, что происходит в своих там этих правилах. Правило 1, правило 2, правило 3. То есть когда, когда мы начинали, Украине было, да, подожди, Украине было посрать на то, что требует Россия. Россия требует не подходить. Правильно? Да, нам, нам не, и было, и если будет посрать, что вам там? Мы нам не посрать да, на наши, нам не посрать на взятые, нам не посрать на взятые на себя обязательства. То есть правила они берутся не как законы физики, да, опять же императивно. Да, закон физики не надо, закон физики вот я вам вообще... и говорю, все другие правила людьми придуманные, они действуют, они распространяются на вас тогда, когда вы эти сами правила и принимаете. Россия сама приняла правила международного права, Россия сама подписалась под Будапештским меморандумом, под договором с Украиной, что в каком году? О, Хельсинские, хельсинские соглашения Россия подписала в 1975 году, если вас года интересуют, в 1975 году. В 1975 Россия подписала Хельсинские соглашения, как и другие европейские страны, о ненападении и признании границ. В 1991-м году подписала, в 1997 в 2003-м Будапештский меморандум подписала. То есть она сама сказала, данные правила я признаю и обязуюсь выполнять. Когда их выполнять не хочется, потому что это невыгодно России, она говорит, что ей посрать. Почему Другим почему участникам... Не не как это, почему? А в чем выгода России? Ну давай расскажи мне, милый человек. Ты как такой это? По, по взятым на себя обязательствам. Россия не имеет права нападать на Украину. Баб Бабильше. По Будапештскому ага. меморандуму Россия защищать должна Украину. А где-то договора, что Украина куда-то что-то придвинется, такого нету Такого нету Вы выдумываете. Украина. Вам это, это приснилось или попали? почудилось? Это же Украина напала на Россию. Но это же черное, это же белое. А белое это черное. А в клеточку это в полосочку. Ну, у тебя своя правда, у меня своя где, правда. Где Украина напала на Россию? Я тебе еще раз говорю. Не надо еще раз. Вы отв... ответьте мне на вопрос, где Украина напала на Россию. А где Россия напала на Украину? Запорожье, Дон... Донецк, Луганск, Крым. Херсон, правда уже обратно он под контролем а Украины. Крым, вот да, это... начи... начинаем с Крыма, да, Крым Напала на Крым. Вообще. А ты, а ты вообще в Крыму хоть раз был? Я Крым знаю отлично, просто ну, отлично. И что? И тогда, и ты ну и ничего, и когда он происходит. будет деоккупирован, я опять туда буду ездить, вот. А вы туда а ездить, а вы туда никогда ездить не будете, вот. Кто? А ч... В Геленджик будете ездить? Я не знаю, прикольно там или нет, но мне по названию аж страшно. Были в Геленджике? Что там в Геленджике? Прикольно или нет? Конечно нет. Если бы в Геленджике было прикольно, вы бы не захватывали Крым. Вот. Вернете назад Чего? В Крым. Да, он вот Попуст, если ладно? честно, подожди, я... подожди, молодой человек, я тебе хочу сказать. Я прожила с детского возраста, с садовского, угу. до седьмого класса в Крыму. Я поздравляю. знаю украинский язык. Украинский. Я тебя поздравляю. Украинский. Ты такую несешь, который на голову даже не натянешь. Да, потому что ты о чем чё? говоришь? Почему Про какой чушь? Религии? Это ж прекрасно. Почему? Смотрите, это ж прекрасно. Вы же никогда больше в Крым не поедете после деоккупации. Так вы хоть до седьмого класса на него посмотрели. А как ты можешь судить? О том, что чушь это или не чушь. Я там живу. Два взрослых человека, у которых, наверное, вместе у вас сотня будет лет на двоих. Ну будет точно. На двоих сто лет. Два человека, у которых возраста вместе сто лет и говорят, что Украина напала на Россию. Где Украина напала на Россию? Где ты просто молодец. просто молодец. Где честно? Где Украина напала на Россию. Если, подожди, можно скажу? Можно. Если ты действительно о чем-то хочешь, действительно, так вот, знаешь, как тебе сказать, утвердительно говорить, хотя бы побывай там. А я потом... я Крым прекрасно знаю. Мои любимые города это Гурзув и Партенит. В партените я вообще столько раз был, я там каждый угол знаю. Это, у тебя вот. эти такие города или что? Да, это, укра... это украинские города. Гурзув, партенит, я жрю. Обожаю эти города. Хотя я лучше много раз был, Евпаторию был, в Ялте был. Ну, вот гурзув и партенит, особенно партенит. Каменист, а каменистый берег, нету вот этого ила, чистота, рядом вот это отвесная медведь гора. Класс вообще. Да ты нигде не был, солнышко мое. Ты нигде не был, ты ничего не видел в этой жизни. Поэтому не утверждай того, что... Ой, а смотрите, а знаете, что сейчас будет? А я буду сейчас утверждать. Во-первых, я был. И был, и буду, и вы там были до седьмого класса, а я там был гораздо позже, и буду еще, и Крым украинский, и будет украинский, а вы хорошо, что вы хоть там, вы побывали там или нет? Потому что ваша супруга хотя бы в детстве его видела? Ты в Крыму был, я прослушала. А, вы ты прослушали? Я понимаю, россиянам надо по два раза повторять. Я же говорю, я не просто был, я его хорошо знаю, а любимые мои города это Гурзуф и Крым? Ты был в Крыму? Ну, что, вам четвертый раз повторять? Повтори да. да. мне четвертый, просто знаешь как-то вот давайте, россияне... давайте сейчас связь, да, вот чтобы связь не перерывалась. А вы, россияне, вы, не, вы не кричите, да, вы, да, да сейчас, и услышите слышите меня? Алло, прием. Я был в Крыму, я был в Крыму многократно. А любимые мои города это Гурзуф и Партенит. Я же сказал, я был в Евпатории, в Алуште, в Ялте. Но любимые мои это Партенит и Гурзуф. Молодец. Все, ответила на ваш вопрос. На, пя сказать, на пятом что кругу там одни Я а хочу это? сказать, что там больше никогда не будут проживать россияне. Вот это я хочу сказать. А проживают татары. там татары, крымчаки и караимы. Правильно? Да. Кто, кто у нас коренное население Крыма? Кто у нас коренное население Крыма? Татары, крымчаки и караимы. Вот. А россияне там туристы, которые скоро поедут к себе назад домой. Ну, я тебя спрошу еще. Все, ты можешь маленько примолкнуть? Спроси, ну, давай. Ну, смотри. Ага, давай. А Крым когда стал украинским? В каком году? В 57-м, по-моему. Или в 54-м. Точно не помню. Вот видишь, вот видишь, какой ты красавец. Я тебя за это люблю. Ты же за... молодец. За что? Он всю жизнь был украинским. Всю жизнь. Он был просто всю 54. жизнь. С 57 -го года. Он был в я году говорю, 54 или 57 -й. А что я неправильно сказал? Так можно ж погуглить, проблемы же нету. Ну, представляешь, вот, вот он всю жизнь. Вот с самых истоков Крым был украинским. Вот когда его выкопали, море черное, помнишь, да? Мы копали с тобой 54-й, все правильно я сказал, 54-й. Да, и потом, и потом был Крым, Извиняюсь, у меня к вам вопрос. А зачем вы себя клоуна строите? Ну вы же опозорились уже и так максимально. Зачем вы усугубляете, усугубляете ваше положение? Вы меня спросили, когда Крым стал украинским. Я вам сказал, 57-й или 54-й. Перепроверил 54-й. К чему вы сейчас разматываете про то, что он был всю жизнь? Я же вам не сказал всю жизнь. Я вам сказал, что... Потому что... Знаете, вот чем больше вы думаете... Я, я прям хочу... Почему его сделали а почему его сделали 54-м украинским, ты помнишь? <свят> <свят> я даже прям хочу, хочу очень, чтобы вы его считали русским, чтобы вы ощущали, что, что мы ваше забираем. Ваше. Мне даже это приятнее, понимаете? <свят> вот, вот он был украинским, и украинским остается, и украинским всегда будет. Но мне, мне... Я даже хочу соглашаться, что он когда-то был русским, да, для того, ваше. чтобы я. вы ощущали, что <свят> мы у вас его забрали, и он теперь наш. Какой он там был, я не знаю. Он украинский, украинский теперь. Канал а кто украинский канал строит? Вот как раз в 1975 году, вот, хельсинские соглашения, все страны подписали, что больше переделом территории не занимаются. Вот. Ты что, дурак? Население Крыма... Руси... До 1954-го мы были русским а Потом с 54-го вы... чуть-чуть побыли украинским, и вы считаете, что он всю жизнь был украинским? Нет, нет, я, я рад, я, я рад, что он не был всю жизнь украинским, специально, чтобы вы ощущали, что мы забрали ваш Крым. Я ж рад, что он не был всю жизнь украинским. Да вы никогда не забрали, не вот. заберете его. Он наш есть, и он наш был. Кстати, хотите посмотреть интересное он наш, видео? Был, русским. Ладно, все, чувак. Хочешь интересное видео с Путиным посмотреть? Хочешь? Посмотрим. Хочешь? Посмотрим. Не, это твой, это твой президент. Хочешь посмотреть видео? Знаешь, что он на этом видео говорит? В обратном все. Давайте, чуваки. Между собой а, между все. Собой, ты, между собой ты уходишь? Там... Вы там Посмотрите там... Истории, ты уходишь? Ты уходишь? Смотрите историю, вычитайте. Это вам а, будет зачем? очень полезно. А, зачем? Я не слышу. Я Можете не чуть говорить. громче? Можете а, чуть? Можете верещать чуть громче? Я не слышу, вы что вы говорите. Полюбили эту историю и дальше в ней варите. Да, но но Крым-то наш. Но Крым-то наш. Варитесь. Правильная история. Неправильно. Крым-то наш. Крым-то да наш. Голодомор, Голодомор, давай расскажи мне про Голодомор. Могу тебе рассказать. Смотри, я хороший репетитор по вопросу Голодомора. 5000 гривен сейчас переводишь на ЗСУ, и я тебе рассказываю про Голодомор. Давай. А больше ничего не надо. Надо надо, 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 надо. Сдавайте с каждого, с вас 5000 и с нее 5000. 5... Пять тысяч гривен и я буду вам рассказывать про историю. А что вы что? думали в заляпанных футболках развалились перед камерой? Я вас тут образовывать буду. Зачем оно мне надо? Давайте, свой, давайте. Карточку, карточку называть или PayPal. Что называть? Давай говори, давай, давай. Давай, давай. давай. ты скид? Будешь скидывать? Скиды, скидывать будешь? Скинешь? Раз, скидывать раз, будешь? Что Разбежись, Разбежись раз, без проблем. Тебе, да. На ЗСУ, я ж тебе говорю, на ЗСУ. Скидываешь 5000 на ЗСУ, рассказываю тебе про Голодомор. А, Давай, мы записываем. 8. Диктуй. Заходи, пиши Станислав Чумак. Ты пиши, не Я ж Чумак, тебе говорю, ты. ты сейчас зайдешь, да. Станислав Чумак, мой канал. Сейчас, прямо сейчас идет стрим. Кстати, вот на вас 1900 человек смотрит под, ну, ну люб... под стримом все под ну, стримом ну, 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 все все ну, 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 возможные ну, ну, способы оплаты. Ну, листаешь ну, вниз, ну, ну, листаешь, ну, вниз, ну, листаешь ну, вниз, там написано на ЗСУ. есть АйБан, есть э, PayPal, есть банка Мона, есть карта. Заходишь, выбираешь, копируешь. Если Мона прямо по ссылке заходишь, давай. Какие же вы все-таки чеканутые, а? Давайте, давайте. И я вам рассказываю. Голову, давайте, я жду. Я жду, а чтоб. Тебе уйдет, не я жду, чтоб пришла уведомление о транзакции. Я жду. Куда вы скидываете? Давайте. Ладно, давайте, ладно. Так а что вы сливаетесь? Я ж про голодомор сейчас буду рассказывать. Что, по кнопке не потрапляю. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вечер, как настроение? Вечер, хороший вечер, стрим вот начался. Замечательно. О чем разговариваете все? С россиянами про войну общаюсь. Слушай, я сегодня видел этот ролик Шария, вот он выпускал, он назывался «Разгром». Он говорит, я говорит, не понимаю, ну, видели ролик Шария? Вы меня оскорбляете сейчас. И почему? Ну, потому же, что... Его мнение, это же ему ну, мнение человека. Почему? почему? он не имеет права на свое мнение? Это вы... Ну, если бы вы меня спросили, не знаю, даже не знаю, с чем сравнить. Давайте так. ли я сегодня на какие-то... Это вот так вы шаря принимали. Я, я его хуже, я его хуже воспринимаю. Если мне нужно будет смотреть шария, вот меня пистолет в голове поднесут, носить Шария, смотреть Шария или я выберу второе. Как бы мне не хотелось бы этого не делать. Слушай, можно вот такой вопрос задам? Он же человек из Киева, он же ну, родился в Киеве, вроде украинец. Почему вы так воспринимаете его? Почему, почему у человека не может быть своего мнения? Почему? Да может у него быть свое мнение, только мне зачем его мнение слушать? Ну, просто вы так высказываетесь, как будто, знаете, есть только ваше мнение и больше никого. Это, я ну, так не это высказываюсь. Это, а. это вы за меня знаете, только сейчас. Это очень решили. категорично. Ну, смотрите, вот э, вы послушайте последний его ролик, о чем он говорил по поводу. По по не, по я не, не буду потому, слушать. -то, а я говорите, же вам повторил, послушайте. что я его слушать не он буду. Не буду, нет. А кого вы хотите послушать? А в чем, э, скажите, пожалуйста, в чем преимущество, в чем вот так вот, даже конкурентное преимущество Шария, что вы вот его решили слушать. Он специалист в чем, ну, он смотрите, эксперт в чем идея. Я вопрос, вопрос слышал. Смотрите, этот э, он, ну как бы специалист, но он специализируется на расследованиях. Его, он из-за этого с Украины и уехал, потому что он проводил журналистские расследования и набрел на определенных людей, которые решили его грохнуть. Ну, как это я понимаю. И он поэтому с Украины сбежал. Первое. А второе, потому что это, это не сам по себе человек, а на него работает определенная команда, это, которая, соответственно, ну, как бы, ну, копает и ищет информацию. Он говорит не только от себя, у него на него команда работает. Это, ну, это стоит посмотреть. Почему нет? Как минимум, не, не надо верить, верить не надо, но посмотреть стоит, потому что там работают команды, это не один человек. А, вот раз команда, значит, не врут, я понял, да, это интересная но мысль. Я не говорю то, что не врут, я говорю, не надо верить, но послушать стоит. Но это не Еще раз, простой человек. вы сказали, что он хороший специалист-расследователь. Откуда, да, откуда, откуда вы взяли такую оценку? Откуда вы взяли такую оценку? Потому что он, потому что он этот, э, делает ролики уже очень давно, он даже по России делал расследование, по нашим ворам делал расследование. То есть это, ну, такой, знаете, этот, э, Колумба, Колумба с Лупой, который так вот присматривается И делал, ну, довольно интересное расследование, довольно интересно. Давайте еще раз, Можно посмотреть? пытаюсь вам помочь. Э -э он специалист, потому что на него работает команда и потому что он долго Конечно. работает. Еще не аргумент, извините, не аргумент. Еще раз, в чего, с чего вы взяли? То, что он делает расследование, что-то пишет и делает это долго, я это уяснил и с этим не спорю. С чего вы взяли, что он имеет какую-то специализацию, экспертность, что ну, наверное, результат человек, его ну, трудов наверное, есть, есть какой-то эф эффективной, услышал, эффективной услышал, деятельностью? Услышал. Ну, У Геббельса, то, кстати, тоже команда была. Ну, и занимался он этим это тоже что долго. Вы меня будете забалтывать или нет? Не, вы, вы не даете. Я вас выслушаю, а вы считаете до 10 и начинаете со мной одновременно разговаривать. Вот. Я так как раз вас слушаю. Только когда я начинаю разговаривать, вы сразу же начинаете параллельно со мной разговаривать. Только быстро. Ну, на видео все будет понятно. Что такое? Ну да, конечно. Э, смотрите, конечно. еще раз говорю, этот э, я считаю, да, его специалистом по расследованию, потому что он занимается этим очень давно профессионально. Он очень давно этим занимается. Больше, около 10 лет. Поэтому, конечно, этот человек может поднять, и на него работает команда. Он может поднять информацию и разобраться. Конечно, он может ошибаться. Я не спорю. Он может ошибаться. Я не буду с этим спорить. Конечно, что по-вашему означает слово все. профессионально? Я, я, я сразу же сказал то, что этот, э, ошибки могут быть. Ну, нельзя ему верить. Вы нельзя. сказали, Но он то, что... занимается профессионально. Что для вас означает слово профессионально? Можете объяснить. Десять лет опыта. Что такое профессиональное слово? Десять означает... лет опыта. Профи именно профессионально что? Означает? Да, десять лет опыта занимается этим. Ладно, я вам лет... помогу. Давайте разберем слово. Какой корень в слово про профессиональный? Профессиональный корень. Угу. Проф. Ну, знаю, Профессия. Это, нас, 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 Профессия. Профессиональная деятельность ⁇ это Профессию. та деятельность, за которую вам платят деньги. То есть наличие того факта, что кто-то за это платит деньги, это не делает его специалистом, экспертом, и тем более не делает его журналистом. Если он... А 10, ли... а 10 лет деятельности делает 10... Если ним, человек? Или нет? 10 лет делает, или нет? Если человек занимается направленной пророссийской пропагандой, он может пророссийской... этим заниматься командой. Смотрите, пророссийский пропагандист может заниматься этим более 10 лет. И получать за это деньги, и заниматься командой, и делать тот продукт, который подходит тем заказчикам, которые ему за это платят. Как вы различили эксперта, специалиста, журналиста от пропагандиста? Хорошо, хорошо, просто отвечу. Хороший. Но так-то Украина побеждает, да? Ну, видно то, что Украина побеждает, да, так-то. Вот. Шари говорит, там... Подождите, подождите, а стойте. Говорите, я сейчас а, что-то. А, а вы говорите, Украина побеждает, да? Так, так У так, меня что-то провал правда, в памяти. Так? Мы только что разговаривали про Шария, и был четкий прямой вопрос, это... че прямой не, вопрос не, который вы, кстати, назвали хорошим, и я с этим согласился. Попробуйте ответить на мой хороший вопрос. Хороший. Как легко вы отличаете отвечу. специалиста, легко эксперта, журналиста это... от пропагандиста? Легко Слушай, Давайте дополнительный вопрос. Шарик говорит, там разговор... Ром, а вы говорите, Украина побеждает, правильно? Украина побеждает. Я а ничего пока ну, что не что? говорю, я обсуждаю с вами шария. Ну а скажите, хорошо, скажите про фронты. Украина побеждает или, или как? Или, ну, побеждает? У и врыв, да? Вы побеждаете? То, то есть вы считаете... Ладно, давайте вы сейчас будете это тараторить, я вам скажу. Еще Украина раз вопрос. Не по... Украина, Украина, побеждает. Не побеждает. Украин... Украина не, не побеждает. Украина не побеждает. Украина с момента 2014 -го года находится в состоянии дефицита, является андердогом в экономическом и в военном плане, и даже в территориальном и демографическом. Украина не побеждает. Украина героически отстаивает свою землю любой, любой ценой, отстаивает свою землю, потому что некуда деваться, потому что это наша земля. сравнивать, сравнивать скажем так эффективность и результативность мы можем потенциально, что если армия России это вторая армия мира, а Украина 22 армия мира, а успехов на поле боя не имеет ни первые, ни вторые, то наверное это есть более успешными действиями, более слабой стороны. Но назвать, что Украина побеждает, мы точно не можем. Украина победит, это точно, это однозначно, бесповоротно. Но она сейчас не побеждает, отвечаю на ваш вопрос. Теперь следующий к вам вопрос. То есть вы считаете, что пропагандист, не может говорить правду, что он прямо должен каждое слово э, лживое вставлять. А вы не знаете, что пропаганда так и делается, когда накидывается 95% правды, очевидной, с которой никто не может согласиться? И туда на 5% вставляется дезинфа. И поэтому от ширия можно услышать и правду. Да. Но это еще раз не, не дает ответа на мой вопрос, поставленный к вам: чем вы отличаете? Профессионального журналиста смотрите, от профессионального пропагандиста. Я, смотрите, я вам с самого начала сказал, вы, возможно, меня не услышали или вам это не нравится. Я говорю сразу же, то, что не надо ему верить. Не надо. Ну, не хочешь, не верь. Я же не говорю, что ему надо верить. Но то, что он... Этот, ну, то, что он довольно, ну, довольно, ну, как бы давно занимается этой деятельностью, и, скорее всего, у него команда, это факт. И его мнение, как, хотя бы можно послушать, то, что он говорит. Хоть, хочешь, не верь. Я же не говорю, что ему надо верить. Но то, что э, он делает по этому поводу видео, как бы, да, и он довольно интересно. с фактами, хочешь, проверяй. Правду, он говорит, нет. Он такие факты там привел, что, мама дорогая... Я тебе серьезно говорю, послушай его. Вот такие факты привел. Не веришь? Проверь эти факты. Ну, это, ну, как бито ж є. Встречна рекомендація. Смотри, ти, якщо увидишь собачу какашку, спробуй його. Сильно, звісно, там э, чавкати і при, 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 присмокувати, як сказати, мабуть, не, не, не треба, але э, спробувати можна. Чому б не спробувати? Ну, треба ж спробувати. Ну, не сподобається, виплюнеш.